Рад видеть. Какой-нибудь новый хип-хоп, чувак? Хочу хат-рок с восточного побережья. Что ж ты сразу не сказал? Убойный бит. Армагеддон на улицах. У нас такого дерьма. Завались, брат. Это было записано бандой отморозков в камере смертников. Понял, да? Так что все эти тюремные звуки в паузах, они настоящие. Они называют себя... Ичи И фингер нигас. Ичи кто? фингер нигас. Что беру, чувак, она настоящая. Yeah, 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 да, брат, yeah, такое hey, нельзя упустить. Спасибо. Здравия, друзья! Для чего процитирован этот модный ролик, вам станет ясно через несколько минут. последнее время в нашем постсоветском пространстве активизировалось такое явление, как цензура. Нанятые нами чиновники вопреки конституционным нормам позволяют себе самостоятельно решать что нам смотреть, слушать и читать. На их зашоренный взгляд формируются списки запрещенной литературы, фильмов и даже живописных произведений. Например, федеральный список запрещенных экстремистских материалов Минюста РФ вместе с книгой Адольфа Гитлера «Майнкамф», которую преподают в израильских школах, насчитывает на сегодняшний день 1704 единицы. Вы наверняка знаете об абсурдных попытках признать экстремистскими художественное произведение Толстого, Воснецова, эпическую Махабхарату и даже пушкинскую сказку о попе и его работнике Балде. Это далеко не все свидетельства дури, активизировавшиеся на законном основании с изобретением, как теперь уже прозванной русской 282 статьи. Основанием для любых запретов всегда является неспособность к более разумным решениям. И это очевидно. Сейчас мы предлагаем вам обратить внимание на старый и незаметный способ одурачивания и без 282-й. Мало кто не слышал эту песню про Галю. И как браво, с каким задором и смаком ее исполняют уважаемые хоровые коллективы. Да и в застоле часто можно услышать ее радостное исполнение. А теперь внимательно вслушаемся, про что мы поем. Ехали казаки, повстречали девицу, позвали с собой, привязали косами к сосне и подпалили. А в назидание не гуляйте, девки, поздно. Да еще и преподносится это как воспитательное действие. Это наши корни. И даже вот, скажем, взяли Галю, казаки с собою, привязали, подпалили и горит. Вот это все. В назидание папам, мамам, всех, кто имеет своих дочек, не отпускайте темной ночи. Это ведь всем нам урок, потому что мы знаем, что будет, если мы их отпустим, юных, незрелых, не понимающих жизни, так сказать, а в жизни есть все. Ну, с родителями понятно, воспитанием детей заниматься надо. Но казаки, странные какие-то казаки, не правда ли? Явно здесь что-то не так. Но ну, не казацкое это занятие в назидание девок поджигать. Однако все становится понятным, когда на место слова «казаки» возвращается подмененное слово «хазары». Те самые, о которых Святослав, ну вы в курсе. И ехали эти хазары не с Дона, а возвращались из похода на Днепр, что и политически, и географически логично. И по дороге в Хазарию, как поется в настоящей песне, жиды совершили ритуальное жертвоприношение девственницы – что тоже обосновано иудейской традицией, описанной в их законах. Когда и как подменила текст народной песни известная рыжая морда, уже не так важно. Важно, чтобы мы возрождали правду. А у правды есть это неистребимое свойство возрождаться. Шакалы, Козары, а И, домам, и Алю, Забрали с собою. Давай мулю забрали з собой, радіга ляснами, сумними житами, лучше тебе буде, ще врада мої мами. Радиною мами не слухає батька, а я молодая, малай бужидами, весело сідає. Повезли галю, чорними лісами, чорними лісами, бурними шляхами, ти, галю, Галю молодая, ті ж повезли, бурними шляхами. Розбереж по лісу, назбирали гуса, підпалили гаю із гори. Кричить галя криком, кричить, промовляє, ой, хто в лісі чує, нехай порятує. Ой Галю молодая, ой, хто в лісі чує, нехай порядує, косаки. Почули, що поруч гуляли, воништую галю, З вогню визволяли, ти галю, галю молодая, вони штую, галю, З вогню визволяли. Богатин, порубали, від чола до п'яти. Ой, ти, галю, халю молодая, від чола до п'яти, той хто, хто дочок має, и научая, то ли дамы гулять не пускает. Ой, не галю, галю молодая, то ли дамы гулять не пускает. Так, але ще скорочена форма, так. У ювій вже в цьому скороченому варіанті ну, я не бачу слів для, для танців і, тим паче у ну, п'яному становищі. Це тільки ну, не знаю, сусіди можуть таке зрозуміти.